Абхазии принял закон о ветеранах Отечественной войны народа Абхазии и боевых действий на территории республики и о национально-освободительном движении абхазского народа. В чем разница между ветераном войны и ветераном боевых действий? Кого относить к ветеранам тыла? Какие меры социальной поддержки законодатель определил для этой категории граждан? В этом контексте интересно, какое количество инвалидов Отечественной войны народа Абхазии на сегодняшний день и проведена ли ревизия списков. Об этом наш следующий выпуск. Статус ветерана Отечественной войны народа Абхазии и боевых действий закреплен в законе о ветеранах. Все послевоенное время законодательство никак не регулировало права и меры соцзащиты тех, кто приближал победу. Кроме того, законодатель расписал, кто такие ветеран войны, ветеран боевых действий, инвалид войны. Работать над проектом закона начали депутаты прошлого созыва, а в окончательном чтении приняли на днях. Я бы хотел выразить свою благодарность именно тем лицам, кто разрабатывал этот законопроект, депутатам 6-го созыва, а также представителям Кабинета министров, юрист Гуни Андрей, который непосредственно помогал в разработке данного законопроекта, депутат парламента Илья Гуня, Рауль Валерьевич Лолова, которые непосредственно внесли свой вклад в разработке и в первом чтении данный законопроект был принят. После этого депутатам 6-го созыва этот законопроект достался. Мы начали дорабатывать, внести соответствующие поправки. Нам активно помогали ветеранские организации, Амцахара, Арва, а также депутаты парламента 7-го созыва. Статус ветерана будет официально на должном уровне. Государство обязано делать все возможное для того, чтобы улучшить их благосостояние, социально помогать, материально помогать во всех делах, когда они обращаются, когда они нуждаются в какой-то помощи, они должны быть востребованы, одним словом, потому что это те люди, которые сделали все возможное, все нужное, необходимое для того, чтобы сегодня наше государство состоялось. В чем разница между участниками войны и ветеранами боевых действий? А кто такие ветераны тыла? Ветеран Отечественной войны народа Абхазии 92-93 годов – это те люди, которые непосредственно сражались в этот период, находились на линии фронта, на линии боевых действий, независимо там и добровольцы, все остальные, которые осуществляли поставленные задачи. Это вот ветераны Отечественной войны народа Абхазии. То, что касается участников боевых действий, это именно те лица, которые после окончания войны, как вам известно, как известно всем, у нас продолжались специальные операции, были боевые операции, это майские события Гагальского района, Кодорские события. И вот я думаю, что без внимания те люди, которые там принимали участие, которые получили увечья, которые получили ранения, многие погибли, не должны оставаться без внимания. Ветераны все, которые помогали во время войны, то есть с тыла помогали, там неважно, в тылу находился или в госпитале находился, все они ветераны. Ветеранами являются у нас около 24 тысяч, но настоящие боевые ребята, их, наверное, 95% уже нет. Долго у нас дискуссии были, обсуждения были с депутатами 6-го созыва, с политическими ветеранскими организациями по поводу ветеранов тыла, по поводу ветеранов боевых действий. Кто-то, ветеран войны, на самом деле знает, тот, кто воевал с оружием в руках, он знает, какой вклад внес ветеран тыла. Потому что без ветеранов тыла войну выиграть было невозможно. Это те люди, которые помогали фронту. Это разные моменты. Там кто-то боеприпасы приносил, кто-то еду готовил, кто-то оказывал какую-то другую помощь. По-разному это там. Это те люди, которые официально, списочно, которые находятся сегодня в Министерстве обороны. Также в списке, которые были тогда составлены во время войны, это именно те люди попадают в эту категорию. Закон о ветеранах в помощь государственному внебюджетному фонду инвалидов Отечественной войны народа Абхазии, которому приходится решать порой непростые правовые вопросы. Если мы инвалида войны лишали инвалидности, который неправильно имел, да, они могли пойти в суд и могли выиграть, потому что закона не было о ветеранах.
А сейчас, слава богу, если даже в суд обратятся, они не смогут выиграть, потому что там все расписано, закон, он чуть сырой, наверное, еще. Но со временем мы будем вносить изменения, то есть депутаты будут вносить изменения, наше мнение послушают, мнение ветеранов, других организаций ветеранских, общественных, неважно. Кто ветеран, а кто присвоил себе статус защитника Родины? Болезненный вопрос, особенно для тех, кто был на фронте и видел врага в лицо. В первоначальных списках значилось 12 тысяч ветеранов. Это вместе с тыловиками. За 30 лет эта цифра не только не уменьшилась, а напротив значительно выросла до 26 тысяч человек. Но и это еще не все. В военном комиссариате Абхазии лежат заявления от более 1500 граждан на получение инвалидности. Ветераны знают на самом деле, сколько человек воевало, сколько человек им оказывало помощь, сколько было тыловиков, сколько было добровольцев. Все это они знают и понимают. И когда после войны эти списки начали увеличиваться, конечно, это очень вызывает обеспокоенность. И по этому вопросу в разных организациях в разное время проводили свое расследование, проводили свои проверки. Ну, на данный момент там, как объясняется, произошла какая-то накладка, там двойные списки как-то оказались, в общем, они этим мотивируют, но на сегодняшний день вот 26 уже сокращено до 17 тысяч. Мы активно взаимодействуем с Министерством обороны, и пока вот мы работали над законопроектом о ветеранах, неоднократно проводили очень важные встречи и обсуждали разные вопросы, вопросы инвалидов, вопросы ветеранов, вопросы добровольцев. Нам удалось получить более объективную информацию. Я более конкретно хотел бы остановиться именно обратить внимание на то, что на сегодняшний день в военном комиссариате лежат около 1800 документов для того, чтобы людям, это где-то те заявки, которые люди предоставили для того, чтобы получить инвалидность. Однако отклонены в связи с тем, что Министерство обороны и военный комиссариат не может подтвердить участие данной категории лиц и что они вообще к боевым действиям и имели отношение к войне, в связи с чем проводится соответствующая проверка. Вот мы, обсуждая этот вопрос в парламенте, многие депутаты меня поддержали, и у нас есть вот идея такая, в общем, создать комиссию, куда будут входить, естественно, депутаты парламента, представители Министерства обороны и Министерства здравоохранения, для того, чтобы четко отслеживать, четко получать информацию, кого включать, кого не включать, чтобы вопрос одним словом, чтобы был изучен. Было 27, в один момент они опустили, где-то в 18-19 году, вроде занялись списками ветеранов, якобы до 18 опустили. Но мы знаем, что потом обратно увеличилось, но правду никто не знает, количество людей. То есть количество ветеранов точь-в-точь никто не скажет. Кто-то говорит 24, кто-то говорит 27, но факт... На момент окончания войны какое количество ветеранов было в списке? На момент окончания войны 30 сентября 1993 года на Ингуре, когда мы уже освободили страну, дошли до Ингуры, было озвучено 12 тысяч ветеранов с тылом. Это вместе все, кто помогали, все, кто участвовали в этой войне, были признаны 12 тысяч. Ну, потом, как вы знаете, видать, ветераны тоже виноваты в том, что мы просто не следили за этим. Мы же не думали, что кто-то никак не положено будут делать. В фонде инвалидов пытаются разобраться с так называемыми лжеветеранами, которые получают от государства льготы и пособия. На совесть и добровольный отказ от соцподдержки рассчитывать не приходится. В перечне инвалидов войны 3 групп числятся 2850 человек. После перерегистрации есть выбывшие из списка. Это очень трудная работа, тяжелая. Но я думаю, сейчас до конца навряд ли кто сможет эти списки почистить. Но мы стараемся, по крайней мере, где знаем, где видим, привести в соответствие. 2850 инвалидов войны у нас сейчас в списке числятся. 3 года закрытая была, инвалидность не получал никто, то есть закрыли. Сейчас открыли заново, начинают делать, но уже точно тому, кому не положено, не пройдет, потому что там очень строго комиссия сидит. И от фонда, от нашего лица сидит наш ветеран, боевой друг наш. За полгода мы похоронили 62 инвалидов войны, не считая других ветеранов. То есть мы здесь учет ведем, мы погребение даем, и мы видим,
За полгода 62. Теперь посчитайте каждый год, да, за год сколько умирает. Больше 100 человек. Есть ветераны, которые в силу природной скромности не заявили о себе и самостоятельно, без соцподдержки государства, проходят лечение в различных медицинских учреждениях. Мы их просим, чтобы они пришли, сделали документы. Бывает, что они не в списке. Я вот сейчас недавно, есть награжденные со мной, которые от А до Я прошли, даже не награжденные. Я хотел, чтобы в списке подать на награды, а они в списке не оказались. Просто нету их в списке, которые на смерть шли. Ну, внесли, естественно, в список, мы нашли доказательства, что он на самом деле является ветераном. Но мы просим их, чтобы пришли, сделали сперва ветеранские удостоверения. Да? Я считаю, те, которые бывали в боевых действиях, который убивал врага, они все инвалиды. Даже если он не ранен, если он даже царапину не получил, это не значит, что он не инвалид войны. Психологически они все инвалиды войны. Нас после войны, просто так грубо скажу, бросили ветеранов. То есть нами никто не занялся по 18, по 19, по 20 лет. Дети, которые прошли войну, они сами собой остались. И большинство из них до сегодняшнего дня не дожили. То есть потому что у них здоровье было угроблено, никто за этим не следил. И по сей день как-то, слава богу, пока фонд есть, мы за полгода 542 человека вылечили вот этот год. За полгода, вот полугодовой отчет мы делали. За год почти 1500 обслуживаем. Вот в чем помогает наш фонд инвалидам. Кто виноват в том, что списки ветеранов раздуты? Без согласия и подписи командиров рот и батальонов увеличиваться они не могут. Далее те, кто выдает необходимые справки. Ответственность, да, в первую очередь командиров, те, чьи подписи стоят. Мы все родственники, мы все друзья, мы все друг друга любим. Кто-то постеснялся, кто-то, не знаю, кто-то как-то делал. Но сейчас все думают, почему так произошло. Тогда они не понимали, что 27 тысяч ветеранов, это накладно будет очень на бюджет наш государственный. Сейчас-то уже понимают, что и теперь хотят, чтобы списки были поменьше, чтобы почистили. Но кто должен это делать? Фонд вообще не должен этим заниматься. Мы должны только лечить наших братьев, заниматься их здоровьем. Если мы видим ветерана, инвалида подозрительного, да, допустим, скажем так. Что значит подозрительный? Ну, если не является таковым. Документы сделаны, но мы сомневаемся в том, что он является таким. Мы рассылаем по районам, у нас во всех районах сидят наши ребята, берут списки, находят бойцов, которые там в этой группе были, спрашивают, знаете этого человека, присутствовал в боевых действиях или нет. Если да, подтвердится, тогда проблем нету. Но мы узнаем, нас же мало, мы друг друга знаем все, поверьте, на лицо мы все знаем друг друга. Например, я был на Восточном фронте всю войну, я-то знаю большинство людей, которые там были. Лишены около 30 человек. Мы даем пенсионный фонд и соцобеспечение за бумагу, что он не является в архиве, исключаем от инвалидов войны. Он может являться ветераном, но не инвалидом войны. Инвалидом войны должен быть только тот, кто был в боевых действиях. В тыловых действиях, которые находились, даже наши мамы, наши сестры, все они инвалиды войны. Если так взять, что он в тылу помогал и стал там инвалидом, как бы контузило где-то, не зная, где мы не можем понять, так нельзя делать. Так, наверное, наши мамы больше заслужили инвалидности, чем другие, которые неправильно делают инвалидность. То есть совесть должна быть, просто и все. Тех, кого, вы сказали, 30 человек, да. лишили удостоверения инвалидов. Да. Пенсию лишили, не получают пенсии, не обслуживается здесь. Как они отреагировали? Очень плохо. Расскажите. Ну, они сами сюда не приходят. Ну, приходят там, бывает, их жены приходят, рассказывают, как мужья воевали. Бывает, там, мамы приходят, там, родственники. Во все кабинеты ходят, там, в прокуратуру ходят. Многие, да, вот ветераны, многие инвалиды высказывают свое возмущение, когда их со списков отчисляют, да. Вот. Но в этом к нам тоже приходили, к нам тоже обращались. Вот. По этому вопросу любой гражданин, который принимал участие или же стал инвалидом, имеет право обратиться в прокуратуру, а дальше получить. Прокуратура, естественно, будет на это реагировать, изучит этот вопрос, передаст материалы в суд. Суд принимает соответствующее решение, включить или не включить.
И, естественно, если принято решение включить, то Министерство обороны обязано включить данного гражданина в этот список. Есть многие ветераны, которые на самом деле они заслуживают этого внимания, этого уважения, они по каким-то причинам выпали из этого списка, им стыдно подходят и родственники, такое тоже есть, но и подходят, естественно, и сами тоже. Ну, есть кому помогаем, есть кого направляем куда надо, чтобы он там обратился и получил нужное внимание. Без руководителя, без Министерства обороны данную справку никто официально выдать не может. Я думаю, что нужно начинать оттуда. Я не говорю, что в Министерстве обороны есть такие люди, которые не заинтересованы служить республике или же работать по закону, но находятся люди, которые каким-то сами, вот кто обращается какими-то путями, находят выходы и решают эти вопросы. На это надо реагировать. Но там же еще, я так понимаю, командиры. Да, командиры непосредственно, которые отвечают за это и несут персональную ответственность. В фонде инвалидов убеждены, давно пора повысить выплаты семьям погибших ветеранов и инвалидов войны, вне зависимости от условий их проживания. 5000 получают за погибшего сына и все. А мне стыдно в глаза смотреть, потому что для нас есть фонд, нас лечат. А для тех, кто жизнь отдал, единственные сыновья, которые похоронили, они имеют 5000 рублей. Но мы сейчас будем добиваться, чтобы для них было все как положено. Я надеюсь, нас услышат в этом направлении. Для детей погибших, для мам, для жен, не знаю, для семей погибших. Чтобы обратили внимание, в конце концов, уже 30 лет прошло. Бюджет фонда инвалидов расходуется на реабилитацию, протезирование, курортно-санаторное лечение. Выделяются деньги на погребение. Годовой бюджет почти 200 миллионов рублей. Долг налогоплательщиков перед фондом около 24 миллионов рублей. До нас здесь было все засекречено. Никакой информации не мог никто найти на любого инвалида. У нас, слава богу, все открыто. У нас правление фонда создано. С 5-6 организаций присутствует каждый понедельник. Вот на неделю бумаги собираем заявление, да, на выезд людей, на лечение, неважно. Приходит соцобеспечение, замминистра соцобеспечения, с Минобороны генерал приходит, Слан Анкваб, с Министерства финансов Нарсо Логу приходит, с общественной организации Татьяна Кочи приходит, и мы с председателем, вот нас 7 человек, мы проводим каждый понедельник, рассматриваем документы, собраны ли правильно, что-то не хватает, что-то хватает, и потом одобряем и начинаем работать. У нас создан сайт свой, каждый понедельник мы закидываем информацию о том, что за неделю сделано. За любого можно на компьютере на кнопку нажать и узнать всю информацию, что сделали для этого человека. Сейчас у нас и еще добавляются инвалиды, да? Кажется, 200 миллионов это много, но это практически мало. На 3000 человек разделите, 200 миллионов, вот вам цифра. А что значит добавляется? Ну, сейчас заново же делают инвалидов. Те, которые 30 лет не делали, ждали, стеснялись, пока руки-ноги целые, не хотели делать, а уже в силу возраста все они болеют. Теперь настоящие вот час начали делать, ходить вот час только, когда стало плохо по здоровью. И они видят, что, например, я спрашиваю у наших ветеранов, есть кто родственник заплатит 2 миллиона, например, на тебя, когда нужно будет в больнице? Нету. Вот только фонд может заплатить такие деньги. Внушительная статья расходов фонда инвалидов – медикаменты. В прошлом году лекарства обошлись фонду в 71 миллион рублей. Это гораздо больше, чем потратили на лечение ветеранов за пределами республики. Есть вопросы к работе поликлиник, в которых часто выписывают рецепты для инвалидов без анализов и диагностических исследований на основе жалоб пациента. Потому Минздрав совместно с фондом провел проверку во всех лечебных учреждениях этого звена. Ты пришел в амбулаторно лечиться, как могут визуально посмотреть и 50 наименований, 10 наименований, неважно, как они определяют, что тебе это нужно. Без анализов, без рентгена, не знаю, без МРТ, КТ. Ну, слава богу, сейчас мы вроде бы наладили с этим вопросом. Посмотрим. Месяц-два только вот сейчас вот выравнивается чуть-чуть. 70 миллионов со 160 миллионов, это, не знаю, глупо.
Мы вылечили за пределами Республики Абхазия в прошлом году 800 человек за пределами. Обошлось нам 40 миллионов там, с хвостом. За 70 тысяч, 1500 человек смело можно было разом положить и вылечить. И вот за это мы боремся. Да, я понимаю, лекарства тоже нужны, конечно, как не нужны. Но вот так вот просто так раздавать лекарства, зная, что фонд все равно заплатит, это, я считаю, нерационально так тратить деньги. И сейчас вот мы вроде бы привели в порядок, сейчас ждем несколько месяцев, счета какие будут, посмотрим. Потом будем разбираться. Нарушений пока не вижу. Удостоверение участника боевых действий позволяет получить доступ к льготам, которые являются компенсацией со стороны государства. Но принципиально важно сделать так, чтобы эти льготы получали те, кому это положено.